Всем привет, с вами Галактики, и мы продолжаем играть в Fallout New Vegas. И сразу хочу в очередной раз извиниться за то, что прошлая серия так резко, неожиданно прервалась. Просто-напросто у меня что-то в последнее время начало довольно часто подвисать New Vegas при загрузке сохранения. Ракета стоит, прикольно. Это весьма печально, потому что когда игра зависает, то зависает и запись, и когда я игру закрываю, то, собственно, все видео уже никак восстановить полностью не получится. То есть часть его теряется. Можно восстановить видео, да, если так целиком брать. Но конец его обрывается, то есть часть. Но уж тут ничего не поделать. Вестсайд. Ну, нам, как я понимаю, Вестсайд. That tower on the strip, the one you can see for miles, I hear it ain't sealed up no more. Давайте зайдем. Даже не при загрузках, а просто при загрузках. Не при загрузках сохранения, а просто при загрузках локаций. Westside, huh? I passed through here with another follower a while back, Anderson. The locals were having a lot of trouble getting water through. Но да, в любом случае, мы продолжаем, пока что это еще не так сильно напрягает, таких крышей было, ну, хотя, три краша за один день, да, это считайте, за несколько часов максимум, это немало. Но пока что, да, пока что меня это не сильно напрягает, пока что мы продолжаем, и сейчас мы выполняем квест Аркейда по сбору оставшихся, так называемых оставшихся, то есть это те люди, которые выжили после... те анклавовцы, которые выжили после разгрома базы Навара, которую мы учинили в втором Fallout'е. Так. Другое дело, теперь немного более понятно. По-моему, вот он, дед. Собираем дедов. Аркейд привел меня в Вестсайд, попросил тебя отыскать. Я собираю оставшихся. Hello, Arcade. Making some new friends, are you? Why the need for a bunch of old war horses like us? Ты будешь фактором неожиданности. Swooping in on a vertibird, guns blazing. Haven't done that in years, but all right, I'm in. None of this means a thing if the rest of the group doesn't show up, though. Oh, and you'll need my part of the passphrase to get into the bunker. Navarro. Так, расскажи, как вам жилось в Анклаве? I miss those days sometimes. We all had a purpose, you know? I admit that some of the folks in charge were pretty ruthless. The rest of us, though, we were just trying to civilize things. The NCR was still new, and it didn't look like they'd last all that long. Then we lost the oil rig, and shortly after that, the base at Navarro. Nobody left except us remnants. Что случилось с платформой Анклава и Наварро? Internal sabotage took down the oil rig. Never did get the full story. The NCR took out Navarro, saying we posed a threat to the region. Так. Чем ты занимаешься в Вестсайде? I help tend the crops, stand watch for fiends, and generally help keep things civilized. Хочу узнать побольше о вашем бывшем взводе. I was the officer in charge, and Johnson and Moreno were my heavy hitters. Henry handled tech things, and Whitman flew the chopper. Johnson and Moreno never got along, and I had my hands full keeping those two apart some days. It was a difference in philosophy mostly. Mercy was not part of Moreno's vocabulary. Ну, у нас, я думаю, будут проблемы с Морено. Так. Judah Krieger is the glue that's kept us all together over the years, and with good reason. Anyone who can command Moreno and Johnson in the same unit without somebody getting fragged is one hell of a leader. Krieger was polite and kind, but never warm. He always did his best to make me feel welcome in the group.
I think he did it out of a sense of loyalty to my father. Loyalty means a lot to Judah. Not loyalty to the Enclave, or even the ideals they fought for, but to the people who served with him. Sometimes I wonder how much of my father they see in me. They went through a lot together, but my family went through it too. I'm glad they've watched out for me all these years. Maybe someday I can return the favor. Так, хорошо. Бла-бла-бла. Это все, конечно, весело. Но нам надо идти... Оу, Джейкобстаун. Неожиданный поворот событий. Я что-то даже не видел, куда нас направляют. Так, давайте посмотрим в заданиях. Нет, мне вообще-то просто показалось, когда я зашел в Westside, мне дали... Показалось, что мне дали какое-то задание. Но нет, показалось. Маркус. Здравствуй, Маркус. Нам же не к Маркусу, правильно. Нам к доктору, по идее. Который тут пытается что-то изучать. Я уже не помню, что доктор делает. Но он помог нам Рексика привести в чувство. Стремный такой город с супермутантами. Так. Is there something else I can do for you? Аркадий попросил меня собрать всех оставшихся людей анклава в Махао. You must have something important in mind. I'm willing to go to this little reunion, but my work here isn't complete. Help me get my research to a stage where I can hand it over to my assistant Calamity, and then ask me about this again. Наверное, нужно выполнить квест. Блин. Вот такое вот. Is there something else I can do for you? You must have something important in mind. Help me get my research to a stage where I can hand it over to my assistant Calamity, and then ask me about. Печально. Печально, ладно. Тогда мы сохранимся. Сохранимся. 91 сохранение у нас уже. Кошмар. А теперь. Что у нас здесь за история? Догадайся, кого я видел. Найти источник стелс-мутации ночных охотников. Вот это вот квест, который мне таки придется, видимо, сделать. Может, мы без Лили сможем сделать этот квест? Ну-ка. Дополнительно, да, попросить Лили помочь. Можно не просить ее помогать нам. Окей. Так. Карта мира. Да, потопали тогда. Попробуем выполнить это задание без помощи Лили. Потому что я люблю супермутантов, вот этих вот. А вот тех, которые тени, я почему-то не перевариваю совсем. Они такие стрёмные, синие. Бррр. Так. Как я понимаю, нам нужно обойти забор весь этот. You think Marcus could get us a minigun? Or missile launchers? Он не рад меня видеть, наверное. Давайте я на всякий случай одену броню братства мою. Мутантам, я думаю, параллельно абсолютно. В броне братства я или не в броне братства, поэтому винтовочку возьму. Мою верную винтовку. Так, и сразу ремонтным набором ее мы сейчас отшлифуем. Помощь. Чиним сами. Ремонтный набор. Вот, все. Отлично, теперь она в идеальном состоянии. Мы достали, наверное, ее рано. Что-то мне так кажется.
Идем искать источник каких-то мут... Простите, пожалуйста. О, что-то я последние дни не высыпаюсь совершенно. Может быть, из-за того, что погода слишком холодная, спать больше хочется. Да? Зимняя медвежья спячка такая нападает. Так. Где-то мы уже близко к пещере. Вот она, да? Стоп, снова возлюбленный камень. Ха. Пещера Чарльстон. Или как-то так. Теперь можно пушку и достать. Пусто вроде. Рексик. Рексик чует беду. Ночные охотники, да? Вот так вот они выглядят. То есть это банальные волки. Ну как, не то чтобы прям банальные волки, но, короче, волки под стелс-боем. Так, замочек. Батарейки, замечательно. Так, у нас есть два хода, как я понимаю, да? Давайте пойдем сначала вот в эту сторону. И вниз. Внимательно присматриваемся. А, ну начинается. Давайте опять вниз. Короче, идем по левой стенке. Присматриваемся внимательно к мерещению. Ага. Ну я там в этом самом, то хорошо. В костюме братства, так я немного радиации получаю. Промазал. О, так вот тебя. Ножку сломал. Рексик добил, видимо, этого ночного охотника. Так. Давайте посмотрим по карте местности, куда конкретно нам надо. Вот куда, наверное, да? Взять бэби 20 веса. Аркадий, на тебе дубину. Хорошая дубина. Бэби. За 6000 можно продать. Тень. Жеванный стелсбой. Найти источник стелс-мутации ночных охотников. Сообщите доктору Генри. Отлично. Все, теперь идем дальше уже, наверное, этой стороной. Да, я думаю, по идее мы должны будем... Вот так. По идее мы должны будем к выходу прийти. Ага. Ау, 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 ау. Попал? О, попал. Хотя нет, ну, это мы еще не к выходу пришли. Где у меня? Нигде у меня, по-моему, нет на быстрых слотиках стимуляторов, к сожалению. Надо сейчас быстренько будет принять. Так, статус, стимулятор. Стимулятор, стимулятор. Говорит, что мог бы это принять помощь доктора. Но он сам же доктор.
вроде ничего интересного нет. Ладно, прячем пушку. Давайте, чтобы немножко мы ускорились. О! Мимо! Мимо! А если мы... Ага! А, нет, смотрите, ноль. Он подсвечивает охотника нам этого, да? Шанс поразить цель равен нулю. Есть контакт. Есть контакт. Так. По идее, вот это вот... Уже выход. Ну, да, нам тут... Больше искать-то нечего. Стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Вот это выход, как я понимаю. Нет, это не выход. Получается тогда... Вот это выход. Почему? Интересно, у меня пропали стимуляторы. Так. Стимулятор. Стимулятор. F8. Ну, у меня вообще все пропало. А почему так? Странно. Окей, наступило утро, и возвращаемся в Джейкобстаун, доложим доктору, по идее, я надеюсь, во всяком случае, что мы сейчас закончим квест с этим доктором, и он пойдет уже с нами по дальше по квесту Аркадия. Теперь, я думаю, броню можно снять, она, по-моему, очень сильно так замедляет, ну, как-то так, по ощущениям, очень сильно замедляет мое передвижение. Is there something else I can do for you? В логове ночного охотника нашелся обглоданный стелс-бой. There's still power, but the casing is cracked. I'm astonished that exposure to the stealth radiation could induce mutations so rapidly. More importantly, this explains why my research into this group of night stalkers hasn't come up with a cure for the Nightkin. There's only one avenue left for me. I need to run the Mark II test on Lily. It's the only way. Почему Лили, а не кто-то еще? Lily is eccentric, certainly, but I've never felt she was dangerous. More importantly, she asked if she could help me in some way. I've told her about the risks, and she still insists on helping me. Я поговорю с Лили. I'll be waiting. Окей. Вот это, по-моему, Лили, да, стоит? Лили. Надо было тебя так называть. Чудовище. Heavens to Betsy, but Mr. Benny met a nasty end. I hope you've realized, Pumpkin, that crime doesn't pay. Все знают, что случилось с Бенни, самое смешное. Так, ты все еще хочешь помогать доктору Генри в его экспериментах? Of course, dearie. I know it's dangerous, but it'll all turn out for the best. You'll see. I'll go to him now. It would be rude to keep him waiting. Don't look at me. Это ж ёлки-палки. Какие они все стрёмные. Так, доктор Генри. The equipment is hooked up and ready. Испытание можно начать, только ты дашь сигнал. Начинай. Very well. Please stand back. I don't want any erroneous readings. You're welcome to Я отошел. All right, power on the stealth boy, Lily. Turning it on. Feels strange. Strange, but good. Interesting. Try thinking aggressive thoughts now. Think about smashing a rad scorpion. Lily smash! Yeah! How are those readings looking, Calamity? Stealth field is unstable and scrambling things.
The reading says gamma wave activity is zero, but that can't possibly be right. Gamma wave activity is zero. That can't be right. Must be a result of the interference. All right, we're done here. Go ahead and power the stealth boy down, Lily. Oh, I liked having it on. I'll get back to you on that in a moment, once I've analyzed the results. Hmm. Well, well, congratulations on getting the Mark II prototype functional, Doctor. Now, just hand it over, and we'll be on our way. Я готов с вами расправиться. Смотрите, какой он стрёмный. Все потому, что он синий. Зеленые, они более выглядят добродушно, потому что они похожи на черепашек-ниндзя. Так. My request is perfectly reasonable. Give us the stealth boy specs, and there will be no need for us to splatter the room with your insides. То, что вы творите в пустошах, влияет на всех мутантов, но вы об этом не подумали, верно? No, I didn't. Not until now, anyway. Very well, human. You've made your point, and I withdraw my request. It'll have to be you. Don't look at me. Так. Я там надеялся. NCR butt heads over Hoover Dam. Nice work with the Nightkin. I've never seen anyone able to talk their kind out of anything once they had their mind set to it. I got a lot of useful data from the experiment, and am a lot closer to a cure than before. It's occurred to me that this brief test might not yield a cure anytime soon. However, if Lily were to continue to wear the prototype... Используя нейропептидные стимуляторы из мозга ночного охотника, результаты будут почти те же, что и с живым мозгом. That's brilliant. Simple, yet elegant. I can't believe I didn't think of that. Yay! Так, доктор Генри, хватит. О, левел ап, хорошо. Аркадий попросил собрать. I'm intrigued, so I'll go to this reunion. I'll be handing things over to Calamity, so talk to her if anything comes up. Oh, you'll need my word from the passphrase to get into the bunker. Друзья. Friends. Don't forget it. Хорошо, до свидания. Отлично. Так, левелапчик, левелапчик. Так, что мы тут качали, я уже не помню. Медицину качал, это да, это факт. Даже не знаю, давайте бартер, может, поднимем, чтобы деньжат побольше было. Медицину на пятерочку и оружие на пятерочку, да? Окей. Так, Аркадий. Генри always was a hard one to figure out. It didn't seem to matter whether he was working with humans or dogs. He had an equal lack of affection for both. A regular Diogenes. I'm not sure what the man was after. Knowledge is power, but to what end for Henry, I have no idea. The problem was what mattered to him, not its practical impact. He simply solved riddles because they existed. Жил ради своей работы. Not everyone dreams of being a revolutionary, I suppose. Maybe we can't all change the world. Maybe it's enough just to do good for the short time that we're here. No one's going to sing Doc Henry's praises when he's gone. But he's probably saved more lives than I ever will. Окей, пошли. Стоп, пошли. Мы выполнили вроде бы... А, так, сейчас. Надо просто включить этот квест. Квест. Давние времена. Получить доступ к бункеру оставшихся. Окей. Боже мой, как они рычат. Карта мира. Бункер оставшихся. О, тут недалеко. Причем даже придется пешочком пройтись. Я не против. Я даже рад, что я выбрал такую дорогу. Что... Блин, забыл, как этот город называется. Джейкобстаун. Что Джейкобстаун у нас был последней остановкой. Окей. Сейчас получим доступ к бункеру оставшихся. Кто-то там нас уже ждет, по-моему. Вы кто, ребята, такие? Стоп. Ну, на НКРовцев они не похожи. Я не знаю, сохранюсь-ка я. Ну, кто такие? Нортон. Our business is with the Muties, not you. Кто
Кто вы такие? Can't wait to get the rest of our pay for this job. Ну я думаю, что мы с вами еще встретимся. Что-то мне так подсказывает. Может, нужно было там с Маркусом поговорить еще. Looks like trouble. Тараканы. Где же наш бункер? Где-то сверху, наверное, что ли? Наверное, наоборот, снизу. Придется прыгать. Ничего не поделать, придется прыгать сейчас, видимо. Оп, оп. Главное ничего себе не сломать. Отлично. Бункер оставшихся. Дорогие старые друзья, помните Наварро. Попросите оставшихся поддержки в битве против Легиона. Так, сохранимся. О-хо-хо-хо. Так крыл. Красавец такой. Так, что у нас тут? Что у нас тут? Ящик Анклава, ящик Анклава. Там, по-моему, броня анклавовская даже есть. Нас не видят. Плазменная мина. Забираем. Забираем. Ничего интересного. Обидно, когда в таких ящиках нет ничего интересного. Вот она, броня анклавовская. Шкаф для брони. Тут пусто. Ну-ка. Нас не видят. Боевая броня усиленная. Неинтересно. Это неинтересно. Тут пусто. И тут пусто. Так. Ну, я совсем не думаю, что в боевой броне усиленной было бы больше. Сохранимся. Было бы больше защиты, чем у моей этой. Поэтому все равно. Так, ну что, ребята, с кем мы говорим? Кто тут босс? Босс вот этот в красной кепке. That tower on the strip, the one you can... Glad to see you made it here, all right. So, who are we going up against? Я хочу, чтобы вы помогли НКР удержать дамбу. Then that's the plan. We're gonna have a problem with Moreno, though. He won't like that we're helping the NCR. You'll have to talk to him. Я поговорю с Морено. You've got only one chance at this. I know Moreno. Once he's made up his mind about something, there's no changing it. See for miles. I hear it ain't sealed. Стоп, куда он убежал? I didn't come all the way out here just so we could save the fucking NCR. I'm out. Представь себе, оставшиеся явятся во всем блеске оружия, покажут НКР, как надо воевать, и скажи, что ты этого не хочешь. I can't believe you've actually talked me into this. Fine, I'm in. But don't expect me to hold my fire if any NCR troops get in the way. Thanks for doing this. Getting them all back together again. I'll be honest. When Moreno started going off, I didn't think we'd all be walking out of there in one piece. I still don't know how this is all going to shake out in the end. But at least the Enclave can atone a bit for all the damage it's done. Твоя роль очень важна. I've been wondering about Daisy and the others for so long, I still haven't figured out what I should do. I mean, I'm not like them. I was born at Navarro, and my father served with them, but I wasn't really part of the Enclave. It seems presumptuous of me to think I could join the fight, even if this is a cause worth fighting for.
Because I know when fighting breaks out at the dam, all hell is going to break loose in Freeside. They're going to need every doctor they can get. Так. Не будет иметь значения, если Легион захватит дамбу. Сражайся с ними. I'm surprised to hear you say that. I thought you had a problem with people who hold on to the past. Suiting up to fight against Caesar with the Navarro veterans seems like, I don't know, like a kid playing dress-up in his father's clothes. Ты не такой, как другие. Ты еще молод, сам решай, кем ты хочешь быть. True enough. Maybe I can't fill my father's shoes. I wouldn't even know how. But if following in his footsteps for a while means I can do some good out here, I'll do my best. I need to go do something. I won't be gone long, but I'll catch up with you later. Hey. Thanks for your help with the others. It means a lot to me. О, он мне все сгрузил. О, как я теперь... Боже мой. Вернулся во Фрисайд. Как я теперь отсюда выберусь-то? That tower on the strip, the one you can see for miles, I hear it ain't sealed up. О, боже мой. Дайте мне бронечку, а? Ребята. Нет, никто не хочет со мной поделиться. Или надо было этого убить, чтобы я получил броню? Moreno's a stubborn son of a bitch, but he's also tougher than any of us. I'm glad you were able to talk him into staying. Since Whitman will be staying with the Vertibird, she's offered to give her old suit of power armor to you. Yay! You'll need special training to use it properly. So talk to her as soon as you get the chance. Тогда я поговорю с ней. The training might take several hours, so без keep that проблем, in mind. Без проблем, дайте мне броню только. Я сейчас, я дойду. Yay! Дейзи, I appreciate да? you keeping Orion in the group. Since I won't be needing mm-hmm. my armor, makes the cockpit a bit cramped, you should take it. It'll take a few hours to show you how to use it properly, so let's get started. Отлично. Покиньте командный пункт. Так, как мне покинуть его, я даже не знаю. Силовая броня оставшихся. 28 защиты. Так, где наше силовое братство? 25 защит. Сопротивление радиации 15. Сопротивление радиации немного меньше, конечно же. Но зато больше защиты. И выглядит она посерьезней. А шлем? Есть шлем? Так, силовой шлем оставшихся. Да. Как мне нравилось в свое время эта броня. Да, это хорошо. Это очень хорошо. Так, что у нас за задание? Давнее время. Покиньте командный пункт оставшихся, чтобы они смогли выработать план предстоящего сражения. Все, потопали. Рексик. Побежали. Побежали. 5 заданий выполнено каких-то. У кого не знаю. Но, в общем, квест, как я понимаю, закончен. Да, теперь у нас есть квест за республику. Помирить братство стали. Так, Рексик, я могу тебя передать? По идее, могу. На тебе, бэйби. С Рексиком я расставаться не собираюсь, поэтому сейчас мы скинем все ему. Так, силовая броня, шлема силовые все. Броня усиленную, броню усиленную тоже скинем. Так, хорошо, все. Что-то, Рексик, ты что-то выбросил. Ты потерял броню братства, Рексик. Я понял. Рексик много не хочет нести. Говорит, на, неси сам. Давай я заберу тогда, Рексик. Что можно забрать? Шлема, допустим, заберу. Хотя, с другой стороны, зачем мне броня братства? Почините разве что в этой броней свою. Потом когда-нибудь, если надо будет. Так, толстяк, силовая броня братства. Рексик выбрасывает ее. Так, тебе ее носить не надо, ты ее просто подержи в руках, в зубах. Ну, не хочет Рексик ее нести. Фиг с ним.
Забьем на нее, она нам не нужна. Ну да, она дает, конечно, защиты от радиации на десяток больше, но всего-навсего на десяток. А, кстати, шлем я не посмотрел, что нам шлем дает. Харизму минус один, сопротивление радиации плюс 5. Ну, пойдет. Меня устраивает такой вариант. Хорошо, теперь. Like I said, I need to go do something. This is it. It belonged to my father. Since you convinced me to help out with the defense of Hoover Dam, I figured I'd haul it out of storage. I'm a little rusty with it, but I think I can manage. As long as you got my back, of course. Вот это уже интересно. What's up? Как ты думаешь, что будут делать остальные на дамбе Гувера? I don't think you need to worry about the specifics. Basically, expect a lot of firepower and dead bodies. Много стрельбы, много трупов. Enclave technology is even more advanced than Brotherhood equipment. And in the hands of soldiers as experienced as Moreno and the others, let's just say it's truly a sight to behold. Отлично. See you. Отлично. Так, ну ты же с нами, правильно? Куда? Стой. Ты же с нами идешь, нет? А, нет, эй, блин. Так. Надо тебя с собой как-то взять. Мне уж нравится, ты теперь в этой броне и со своим плазменным пистолетом меня вполне устраиваешь как боец. На самом-то деле. Нужен ключ. Хм, блин, где мне тогда искать? Аркадия. Во фрисайде, наверное, опять же. Просто показался нам. Давайте сейчас быстренько к последователям сгоняем, посмотрим. Если там Аркадий. Если нет, то... Блин, тогда даже не знаю. Так, медицинская клиника, караван. Компания Красный Караван, ворота фрисайда. Площадь Норт-Вегаса. По-моему, нам к вот этим вратам ближе будет, да? Через эти врата пройти. Зато броня Анклава не считается фракционной. Это очень удобно. Куда вы побежали, ребята? Так, все, ломанулись. Куда все бегают? О, опять этот из королей идет нам дать... какого-то кексика в знак поддержки и признательности. Так, Аркадий, видимо, нет, ты заместитель, да, Аркадия. Жаль. Ну, может быть он к нам еще вернется. Я надеюсь на это. Во всяком случае, было бы прикольно. Вдвоем бы такие ходили в этой броне шикарной. Да уж. Ладно, ребят, на этом пока что я заканчиваю серию, да. Мы уже продолжим в следующий раз, в следующей серии. Мы пойдем помирим, наконец-то, Братство Стали и НКР. Hey, you're the one... Да, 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 спасибо. Жаркое из белки. Помирим Братство Стали и НКР и пойдем дальше по основной сюжетке, наверное. Ну, а там посмотрим. Ладно, все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока и увидимся в следующей серии.